Привет! Сегодня в видео речь пойдет о беспроводных наушниках Realme Buds Air 3 Neo. И на первый взгляд может показаться, что перед нами не что иное, как некая копия гарнитуры Deezer Buds Z. В принципе, визуальное отличие здесь, конечно же, присутствует, но отрицать сходство этих двух пар было бы бессмысленно. Но по-хорошему это и не удивительно, обе пары это детище одного бренда – Realme. Однако, если все же проводить некоторые сравнительные параллели, особенно по части конструкции, то зарядный кейс Deezer ощущается несколько надежнее в сборке. Крышка футляра наушников Realme выполнена из матового пластика и немного просвечивает за счет своей текстуры. Дополнительная проставка для удержания наушников, как в случае с Deezer, здесь отсутствует, и создается такое ощущение, что сломать ее при случайном падении гораздо легче. Тем не менее, петля Buds Neo такая же пластиковая со встроенным доводчиком. Открывается резко и не болтается без дела. По данному действию происходит сопряжение гарнитуры со смартфоном, а за связь отвечает современный, но не самый последний модуль Bluetooth версии 5.2. На корпусе имеется однолампочный индикатор состояния и разъем Type-C для зарядки. Никаких кнопок активации и сброса до заводских настроек как внутри, так и снаружи футляра нет. Внутри кредла установлен аккумуляторный блок на 460 мАч, а время его полной зарядки вместе с наушниками не превышает 2 часов. И вот если при прямом сравнении визуально кейсы Deezer и Realme отличаются значительно, то сами наушники на вид практически братья-близнецы. Просто корпуса Realme сделаны из матового пластика, в то время как Deezer полностью глянцевые. Конструктивно перед нами классический корпус внутриканалок с чуть приплюснутой короткой ножкой, внешняя сторона которой отделана глянцевой вставкой. Звуководы здесь овальные и прикрыты тканевой сеткой. В наушниках Deezer было так же, однако за неполный год постоянного использования там ничего не отвалилось. Для справки, наушниками Buds Z по сей день пользуется моя жена, и все с ними прекрасно и хорошо. Ну а в случае с Air 3 Neo посадка в ушах отличная, по крайней мере у меня. При интенсивных движениях наушники не выпадают. Заниматься спортом будет удобно. Класс защиты от воды по стандарту IPX5. Лично мне на этот раз комплектные амбушюры менять не пришлось. Подошел самый большой размер L, что был в коробке. Для управления функциями мультимедиа, а также для настройки наушников необходимо скачать фирменную программу Realme Link. Она доступна как для Android смартфонов, так и для телефонов на iOS. Внутри приложения все по-русски, и разобраться с настройками проще простого, ведь конкретно для данной модели их здесь минимальное количество. В верхней части экрана отображается заряд каждого из наушников, а вот узнать остаток в кейсе можно лишь визуально по световому индикатору. То же самое было и в случае с Deezer Buds Z. Ниже под статусной информацией расположили 3 раздела: звуковые эффекты, активация игрового режима и настройки жестов. Последний, кстати, примечателен тем, что для выбора здесь доступно полноценное управление, без особой необходимости из чего-то выбирать. Для этого дела здесь имеется 3 основных жеста: двойное и тройное касание, а также нажатие с удержанием сенсора на каждом из наушников. Из имеющегося списка можно назначить плей-паузу, переключение треков вперед и назад, управление громкостью в плюс или минус, ну и для кого это важно, вызов голосового ассистента. Помимо всего прочего, абсолютно все жесты можно просто отключить, при этом датчиков автопаузы в наушниках не установлено. В принципе, модель бюджетная, и это было ожидаемо. Дополнительным действием здесь выступает одновременное зажатие сенсорных площадок на обоих наушниках. Но если в случае с предыдущими жестами выбрать на них можно было все что угодно, то на данный жест можно поставить лишь активацию игрового режима. Таким образом, режим с низкой задержкой можно активировать как из самого приложения, так и непосредственно с помощью наушников. К слову сказать, последний работает весьма неплохо и обеспечивает более низкую задержку во время игрового процесса. По моим замерам, в популярных шутерах PUBG Mobile и Call of Duty Mobile наушники выдали результат в 160-200 миллисекунд, что вполне стандартно в нынешних реалиях. Играть приятно и весьма комфортно, на слух отставание звука практически не слышно. Что же касается функции мультиподключения, которая была, можно сказать, основной киллер-фичей в Deezer Buds Z, то на этот раз такой же штуки в Realme не завезли, но при этом Air 3 Neo могут похвастать полноценным управлением. И вот здесь уже есть над чем задуматься при выборе между этими двумя моделями. Если же говорить о звуковых возможностях наушников, то как и в случае со всеми устройствами бренда, в разделе звуковых эффектов мы имеем 3 быстрых музыкальных пресета на бас, середину и верхушки. Все они рабочие и смогут прокачать звучание под конкретные задачи.
Помимо всего прочего, здесь же расположен и рычаг включения абсолютной громкости. Это своеобразный активатор дополнительного запаса. Сами по себе наушники громкие, и скорее всего многим двигать его не понадобится. Однако лично я, как это всегда бывает, тестировал автономность на абсолютном максимуме возможностей. Стопроцентная громкость с увеличением при среднем балансном пресете, что стоит по умолчанию. И вот при таком раскладе наушники отыграли на одном заряде 4 часа и 15 минут. Кодировкой звука во всех случаях занимался аудиокодек AAC, помимо которого, разумеется, доступен и SBC. Дополнительно в данном разделе хотелось бы отметить, что сам кейс обладает функцией быстрого пополнения энергии для гарнитуры. 10 минут зарядки наушников обеспечит до 2 дополнительных часов проигрывания музыки. За звучание здесь отвечают 10-мм динамические драйверы, и как по мне, это самое звучание здесь весьма хорошее. Это именно то, что я обычно называю классным звуком за свои деньги и даже больше. Возможно, искушенному пользователю, который слушал что-то более дорогое, местное звучание покажется отчасти простоватым в каких-то моментах, но требовать от бюджетного устройства какой-то чрезмерной детализации, как по мне, не стоит. В качестве первых TVS они однозначно смогут оправдать ожидания большинства. Наушники заточены работать на современные популярные жанры музыки и справляются с этим великолепно. Лично мне очень понравилось, как производитель поработал здесь над звуком. Плюс сами по себе они громкие и приятные по АЧХ. К тому же, если очень захочется, то пресетом Bass Boost можно прилично добавить низов. Если же сравнивать их с Diza Buds Z, то разницы в звучании как таковой практически нет, даже несмотря на отсутствие в последних аудиокодека AAC. Конструктивно это почти те же самые наушники с теми же самыми камерами, звуководами и драйверами. А вот еще одним отличием между этими двумя моделями я бы разве что отметил работу встроенных микрофонов. Алгоритмы отсекания сторонних шумов, как мне показалось, настроены в них совершенно по-разному. Итак, друзья, у нас тест работы микрофонов в наушниках Realme Buds Air 3 Neo. Это такая бюджетная новиночка. Вот так в них отрабатывают микрофоны, так справляется шумодав. Мимо меня вот сейчас проезжают автомобили, несколько штук. Собственно, улица довольно спокойная, погода сегодня хоть и такая пасмурная, но тем не менее теплая. Ветерка такого сильного нет, хотя периодически он, конечно же, задувает с разных сторон. Ну и примерно вот в таком сценарии использования отрабатывать микрофоны в этих наушниках как-то так. То есть примерно так тебя будет слышать собеседник, если ты будешь с ним разговаривать по данной гарнитуре. Ну что же, а у нас на очереди автомобильный тест. Наушники Realme Buds Air 3 Neo. Я сейчас в закрытой машине по ним вещаю. То есть вот так вот тебя будет слышать собеседник, если ты будешь ехать на скорости, у меня 90 км в час сейчас скорость. Вот в закрытой машине будешь с ним так вот разговаривать. Шум от дороги, конечно, есть, но тем не менее, как бы я по традиции открываю окна сторон. И сюда начинает порывы залетать. Просто невероятные порывы, потому что ветер сам по себе, скорость как-то так управляют всей этой микрофона. Идет прям нормально, прям удары. Ветер, то есть сильно двигается микрофон, мы как-то так примерно отрабатываем. Но вот таким образом звучат микрофоны в наушниках Realme Buds Air 3 Neo, можно сказать, в идеальных условиях. Я сейчас нахожусь в той самой комнате, где пишу свои обзоры. Собственно, здесь сейчас ничего не шумит, несмотря на то, что ноутбук работает, кулера у него не шумят. Так что примерно можно прикинуть, как тебя будет слушать собеседник при вот таком сценарии использования, если ты будешь с ним разговаривать по телефону с помощью данной гарнитуры. Ну и подводя сегодня некий итог, могу сказать однозначно, что модель Air 3 Neo получилась хорошей, интересной и при этом доступной. Ровно как когда-то в начале года таковой была гарнитура Diza Buds Z. Наушники обладают полноценным управлением и хорошим звучанием за очень приемлемые деньги. И при наличии 25 баксов в кармане выбирать уже нужно по необходимости тех или иных функций. Diza, если нужен мультипоинт, ну а Realme, если без полноценного управления не прожить никак. Разумеется, есть и другие варианты, чуть дороже, чуть интереснее, но скорее всего при равной цене у большинства встанет вопрос именно между этими двумя моделями, по своей сути от одного бренда. Так что надеюсь, мой обзор поможет кому-то сделать окончательный выбор. Ну а на этом я, пожалуй, буду закругляться, ведь все, что хотел по данной модели, я вроде как рассказал. Спасибо за просмотр и до встречи в следующем моем видео. Пока-пока.